Ось такі ми цирки бачимо, тут знак типу три полоси, ліва полоса, типу, там був поворот наліво, а його прикрили Тровалхи знаком. Перекрутили, щоб його погано було видно. Бачите? Отакі от Амброські на товаріще. Слушай, скажи, пожалуйста, а они давно вот этот знак повесили, который прилепили вот с той стороны? а, а да. вроде бы, три полосы, что Да. Ну, буквально, я не знаю. Сколько слышишь, когда давно этот знак три полосы повесили? Нет. Буквально, я не знаю. Ну, месяца два пошло. Нет, вот, нет, нет, видом, они на него сверху повесили еще один знак. Движение да, Нет, я даже без понятия. А давно они вот начали стоять, гонечники? Они всегда, всегда, постоянно постоянно постоянно. Постоянно. всегда стоят. Да, да, да. Всегда стоят? Да. Понятно. Ну, да вот. это, это не еще лето стояли, ну так смотри. Так. Кормушка да. да? да. Понятно. Всех этих пугают. <с <с Клиентов. Мы посмотрим, протокол составлялся или нет. Но если не составлялся, то по-любому это взятка. протокол не успел бы составить. То сто процентов не составил протокол, понял? Там просто документы. А протокол точно не составлялся. Знаешь? Да, наверное. А зачем еще? главное, чтобы не спалили. Это что на населенный нас, Константиновка? Да. Водитель был на да? Да, он. водитель вышел. Вот выходит. Смотри, смотри, смотри. Без протокола. Без протокола. Без ничего. Второй, следующий. Жесть просто. Все, уже вышел по все без протокола потерялся タタタタ。<laughs> Машину, снова машину. Что они нас не спалили, что ли? Нет, не спалили. Не, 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 не спалили. думаю, этого хватит. Как вас называть? Полиция? Да и милиция. Фереральная. Полиция? А вы Полиция? Кто? А вы кто? Рома Украина. Смотрите, куда сказать, чем вы тут занимаетесь? Как я сам? Публичный. А скажите, пожалуйста, а в чем заключается подставка, что вы остановите, что вы Автомобіль, причому ховаєтесь, а чого куваєтесь? Ви ховаєтеся, дай слово? Чого? Ну як чого? Ви даєте чи що? Чи є політики? Ви повинні патрулювати чи чого? Ні, по чому патруля. Ви повинні ховатися? Чому бувають? Ви ховаєте? Ви зараз почуваєтеся? Рухи, що в протоколи не склали? Слухайте, ми пів години вас знімаємо з машини. Вам показати відео? Показати вам відео, чим ви тут займаєтеся справа. Покажіть, будь ласка, на пів години протокол. <ріпи> Последній постанок, который ви написали. Вот на эту тоже, в том числе, машина. На газель, которую вот только что. Пока не постанову. Я забыл, что стало в этом, в Днепропетровске, когда сюда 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 Не забу... Коли розстріляв поліцейського? забули? Так, а чого ви ставите в автомобілі? Водіє. Я не знаю, чого ви ставите в автобіль. Причому один водій два рази бігав. Чого він бігав? Він без протоколу повернувся. Ну, Покажіть протоколи, які склали за пів години. будь ласка. Я... Покажіть протоколи, що ви склали за пів години. Ми ж не тільки протоколи стане чоловік. Я ж, я ж, чоловік. Чоловік їсть закупівена. Навіщо? Вас слухати, будь ласка. Шановний, якщо ви попереджуєте, навіщо автомобіль сагає? Ну, З чоловіком розмовляю. А на вулиці не можете порозмовляти? Що вона два рази бігає, ви два рази попереджуєте? Що Як ви казки розказуєте? Я, я вас балакаю. І людина Западної України каже, у мене троє дітей. Я кажу, мат... Человек, вы протоколы покажите. За четыре последние, последние машины, машины, покажите протокол. За четыре последние, последние машины. Ну, вот, которые или водители к вам садились в машину. Четыре протокола. Или вы всех предупредили? Предупреждаем, у нас же нету писать протоколы на каждого. У нас же нету там, чтобы наказать людей. Предупреждение. Я же говорю, составил протокол и все, и поехал. Протокол есть составлен. Который нарушает. Что фамилия? Я же говорю, есть, которые злостные нарушители. Тем составляем протокол. Слушай, это самое злостное положено... нарушение, а На визов поехал. Генеральна полі... Національна поліція национальная полиция Донецкой области, Дергаль, Сергій Поліцейський. Куда вы читаете? Вы читаете? Зараз буду зазивати оперативну слідчу групу. О, чекайте. чекайте! Чекайте! чекайте. Будемо оперативну слідчу групу визивати. Ваше дело! Куди? Чекайте! Поїхали, вирізали. Куди вирізали? Ми знаємо, це, це стара, стара звичка. Отслухайте, Коли визов. вас шкварять, ви зразу тікаєте. Послухайте, будь ласка. Давай, будемо обратися. Коли вас складать, вот покажіть, тут. протоколи покажи. Я я чую, я вам покажіть. Де протоколи? Вони чисті. Написано. Ну, так, Де, покажіть написані. Що ви казки розказуєте? Ви не складаєте Мені. протоколи. Покажіть протокол. Що я вам довпозити? Є у мене протокол заставити. Покажіть, будь ласка. що так. Хоча б за тві години. Написано. За годину Хоч... єдиний протокол написаний. дату покажіть. А я не буду вам показывать. Вы мы проверяем его. Мы Мы протокол. Мы протокол. Вот еще. Я говорю, вот протокол еще написанный. Так что, я буду знакомиться с протоколом. Вы же не проверяющий его. Вот один, вот второй протокол написанный. Кто там еще, кто там еще запинял машину с места? Вот цей. Цей? Да. Можно да. ваши документы? Отак вас реформували. О, Просто о, нові нове посвідчення зробили і все. Новіков Олексій Юрійович, інспектор дорожнього нагляду. Тобто ви дорожнього нагляду? Так чому так, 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 ви не, не наглядаєте? Ховаєтесь. Ви ховаєте по старій системі, як хопались? Ховали. Як ховались, так і ховаєтеся. Ви забули, так, час так, змінився так, чи ні? Что вы за а так... У нас вызов, еще раз. Вызов. вызов. Знаем вас вызов. Андрей, Диндзя прогнал гаишников. Полицию? Не, Полиция. полицию. Вот типичные гаишники, как вот этот Амброскин, сделал реформу в Донецкой области. Вот, пожалуйста, вам реформа. Стоят, прячут...